Я дуже добре пам'ятаю, як майже 10 років тому е, відбувалися Глаголівські у нас зустрічі в Києво-Могилянській Академії. Е, 10 років тому була освячена дошку на п'ятому корпусі Києво-Могилянської Академії е, в кінці січня 2001 року. І е, в тих зустрічах, які відбувалися в Могилянській Академії, Берули участь люди, які дуже добре особисто знали отця Олександра Влаголєва, отця Михайла Ітлінського згадували, і які чудово пам'ятали атмосферу кінця 30-х років, 40 років і, і, і далі. І коли ми відкриваємо ці сторінки цієї книги, не можна не відчути, знаєте, дотик до вогню. Це, мабуть, найвищий рівень не просто габіледики церковної, а власне особистого свідчення всім своїм життям. І я думаю, що дуже важливо, щоб ця традиція відновлювалася і продовжувалася. Вже 15 років тому ми видавали. Митрополита Антонія ім'я война і сина Святого Духа, 97-го році вона вийшла. І я думаю, що повернення до текстів, які коментують Євангелія, це запрошення відновити це, щоб це було не тільки під час літургії, а щоб ми могли мати можливість читати і доторкнутися до то особисто, що їх актуалізує. Мені дуже приємно, що сьогодні серед нас е, Зінаїда Генесовна наполіан Я запрошую вас, е, пані Зінаїда. Е, я був дуже зворушений, коли вперше відкрив маленький щоденничок, в якому е, описано народження і хрещення вашої мами. Я попрошу вас зачитати цього щоденнички, кілька рядків. Сьогодні я знайшла на цю Зустріч і так приємно дякую, що зберігся цей такий блокнотик, написаний рукою моєї бабусі Тетяни Павлівни Глаголєвої, дружина отця Олексія Глаголєва, про народження з моменту народження нашої мами Магдаліни Олексії Глаголєвої Паль'яни. Я думаю, що і це я її це ім'я їй дано було. Тільки е, з огляду на те, що вони були всі членами однієї общини, а е, ця отця під орудою Анатолія отця Жураковського, Магдалинівська община церковна. І от тому так її, мабуть, і назвали. Але є тут такий другий розділ, написано все рукою, не все дуже розбірливо, то можливо, я там буду не так вже. Добрые читаты, и выпочты! Крещение. На третий день воскресенья девочку крестили, назвали Мария Магдалина, как было обещано папой и мамой еще до ее рождения. Таинство крещения совершал отец Анатолий Жураковский. Крестной мамой была его жена, Инна Сергеевна Жураковская, которую мама выбрала, зная ее серьезный взгляд и отношение к обязанностям крестной матери – и как самую близкую и родную по духу женщину. Крестным отцом был дедушка Магдалиночки, отец Александр Александрович Глаголев. Мама и папа очень просят Магдалиночку особенно чтить и уважать своих крестных родителей и помнить, что они дадут... Я не могу понять, дадут перед Богом отчет за то, какой она будет, когда вырастет. Поэтому она должна считать их э, своими родными, спрашивать их совета и всегда во всем им э, делиться все, да, что, а, что, а, что, что, что тревожит ее маленькую душу. Да. Ну и дальше описывается, как происходило крещение. Сначала дедушка и отец Анатолий хотели крестить Магдалиночку в маминой комнате, чтобы мама и папа имели возможность присутствовать на этом великом таинстве. Но бабушка, бабушка Зинаида Петровна, тут был ее портрет, показывался, этому воспротивилась. Говорила, что родителям не, не могут по, по закону присутствовать на крещении своего ребенка, так же, как и на браке. Но дедушка и отец Анатолий объяснили, что такого церковного закона нет, и что церковь не запрещает присутствовать при крещении и браке своих детей. Но Магдалиночку все-таки крестили не в маминой комнате, а в столовой, э, так как было решено, что надо над матерью не, не надо ее крестить. Папа, папа уже давно, ага, папе же было дано разрешение присутствовать, но бабушка его прогнала, э, как только началось совершаться таинство. Он пришел к маме, и они вместе молились о своей э, дочечке, э, маленькой, маленькой христианочки двери в столовую были все время открыты, и в маминой комнате было слышно каждое слово молитвы. Отец Анатолий так удивительно проникновенно и горячо произносил великие слова крещения, что все, всем в знаком, знакомом чине, чине открывалась новая подлинная глубина и тайна. Ну, еще тут было такое небольшое, я кусочек прочту, это было 21 марта, прощенное воскресенье, неделя страшного суда. Магдалиночка ходила с мамой в церковь, но там горько плакала, и мама вынуждена была возвратиться. Там она осталась домой, дома она осталась с дедушкой, который по нездоровью в этот день не мог быть на службе. И мама пошла в церковь слушать пасхальный канон. Из церкви все пришли прощаться с дедушкой и заодно прощаться с Магдалиночкой. Отец Анатолий поцеловал ее, она засмеялась, а потом он говорит, «А ты будешь просить прощения за то, что пищишь в церкви?» Но она высунула язычок и начала пускать пузыри может быть, лирическое отступление. Во всяком случае, было из этого, наверное, видно, что вся эта община была как одна большая семья, в которой все радовались тому, что появилось маленькое дитя, все благословляли ее, и как-то, знаете, наверное, вот это благословение, оно всегда сопутствовало маме в ее жизни. Она почитала очень свою крестную маму, и э, та благостность и то терпение и смирение, которое было присуще многим членам этой общины, а я мы с братом лично знали троих, по крайней мере, членов этой общины, трех сестер. Э, Ольга Васильевна, э, Вера Вячеславовна Апатска, ученица музыки, Наталья Горобко. Их всех бабушка так вот, называла двумя именами, или коробочка в честь коробко, или мурлышечка, потому что одна из них была, она грассировала, Ольга Васильевна, поэтому ее называли всех их мурлышечки пришли. Вот они часто приходили в дом дедушки и бабушки, и от всех их веяло необыкновенной добротой. Хотя двоих, двое из них провели долгий срок ссылки. И несмотря на это, ни у него не было никакой озлобленности. Никакого раздражения ни к людям, ни к этому строю, который искалечил их жизнь, все поломал, всего лишь. Жили они в одной комнате, которую отгородили, переполовинили, какую-то часть этой комнаты они все втроем занимали, но в этой комнате была доброта, любовь, собирались детские концерты, устраивали, на фортепиано играли, какие-то кукольные театры, это то, что я помню в детстве, очень хорошо. И все это было в атмосфере необыкновенной какой-то такой искренности и подлинной доброты, неподдельной доброты. И вот эта вот доброта, любовь к людям, она, видимо, освещала всех членов этой общины. Спасибо. здесь как раз вы видите, я просто поясню, как раз из рук Этих, этих, людей к нам и дошли, собственно говоря, рукописи и, и живое свидетельство об отце Анатолии Жураковском. Также только что вы видели фотографию Магдалины Алексеевны Благолевой. На этом снимке вы видите ее дедушку отца Александра Глаголева и, соответственно, крестного отца, как вы только что слышали отец Алексей в детстве, Магдалина Алексеевна в младенчестве и, в младенчестве и юности. Врач-педиатр, многим знакомый о больнице на Лукьяновке, и из ее отрывка, опубликованного в книге «Неопалимая купина» можно зачитать. «Мой дедушка Глаголев Александр Александрович был также моим крестным отцом. При крещении мне было дано имя в честь Святой Марии Магдалины. Дедушка тогда сказала обо мне Бехора Бехор. На древнееврейском языке первородная дочь первородного сына. Первородный сын здесь на фотографии отец Алексей. Напомню, что в момент гибели его отца в 1937 году. Алексей Александрович был мирянином, и священство он принял 4 года спустя, в момент оккупации Киева. Точнее, в момент начала войны, а к моменту оккупации он уже с, с, имел решимость спасать семьи от Баби Вояра в сентябре, и дальше, поздней осенью, он принял санкции рукоположения. Некоторые из фотографий я только прокомментировал и дальше я попрошу показать. Вот тоже фотография Магдалины Алексеевны с супругом ее, Аганес Польян, отец Алексей в храме, отец Алексей за Черепитием. Дальше можно храм Новый Доброго, в котором настоятельно был отец. Александр Жироговский. Вот только что э, на эту фотографию присылались. Отец э, Александр с женой. Зинаиды 90-е годы. И отец Алексей, а здесь он на крыше храма, который восстанавливался уже после войны. Вот э, эта фотография чудесно передает вот эту атмосферу семьи изумительной. Э, здесь Магдалина Алексеевна, Татьяна Павловна, брат Николай. Отец Алексей. И э, я только из, той, из того дневника, который вы только что зачитывали, хотел зачитать еще буквально несколько слов, которые замечательно передают изумительный вообще стиль жизни этих людей. Мария Магдалина родилась в Киеве на улице Покровской, номер один, подолгу усадьбе храма святителя Николая Доброго, мы только что увидели образ его. 16 октября, 29 октября по новому стилю, в 19 часов 16 минут. Точность очень важна. Роды начались ночью. В 6 часов утра папа ее бегал за священником, отцом Анатолием Жураковским, папиным и маминым духовником. Отец Анатолий поисповедовал и причастил маму. И потом вместе с дедушкой Магдалиночкой они служили молебен в комнате, где она родилась. Мало ли Магдалиночку Акушерко университетской клиники, имя обязательной фамилии, в России Константина Липовской и, и, доктор Аганесса Григорьевна Балабушевич. Родилась Магдалиночка совсем беленькая, ее вытерпли постным маслом, запеленали, понесли показывать бабушке и тетям. Папа же, не взглянув на дочку, побежал тренгла в церковь, где кончалось сеночная, служить благодарственной молебенкой. На пришли отец Анатолий, множество церковных сестер, прихожан, все молились и радовались рождению маленькой детки. Эти слова прекрасно перекликаются с началом проповеди отца Анатолия о выдаре фарисеев, с которой он начал в Когда вы откроете эту книгу на 37-й странице, он говорит, сегодняшний день, сегодняшняя неделя, это прямо о сегодняшнем дне, вот ныне в понедельник, начинается в течение постной тревоги, начинается приготовление к посту. Это первая из недель, готовящая нас к встрече светлого праздника. Точно мы стоим у подножья высокой горы, на вершине которой сияет неизреченным светом светлое Христово воскресенье. Сегодня первая неделя, первая ступень, первое восхождение на горе, на вершину которой нас ведет уступ за уступом, неделя за неделей и так далее. Вот. К подножию этой высокой горы приводят нас лица от этих замечательных людей.